Мне хотелось бы, чтобы судьями на Олимпиаде врачей были не только простые зрители, но и профессионалы, врачи. Мнение одного из них вы услышите сегодня. И еще, если кто-то из вас переведет ролики на английский язык, я вам буду признателен. Пусть и американцы болеют за нашу медицину. Кровоток хороший, да? Да, кровоток замечательный. Это говорит о том, что идет и улучшение, соответственно, репаративных, да, процессов. Чем больше васкуляризации, тем лучше восстанавливаются ткани. А где здесь видно? То есть это Вот шовный элемент, Угу. линии, да, линейки такие идут. А вот красненьким, синеньким изображаются сосуды. Обычно при стандартной схеме реабилитации, когда пациент неподвижен, заключена нога в лангету, вот такой процесс редко наблюдаем. Как правило, мало сосудов. А здесь, посмотрите, вся зона обильно кровоснабжается. Молодец. И это, кстати, приводит к формированию хорошей рубцовой ткани, так называемой растяжимой рубцовой ткани. Эластичный. Эластичной, да. А вот методику, которую я сейчас вам продемонстрирую, это методика оценки акустической растяжимости тканей. Методика называется ультразвуковая эластография. Сейчас ее и активно в травматологии стали использовать. Она основана на оценке акустической плотности ткани. И здесь мы должны получить цветовую карту. Мы получаем цветовую карту. Посмотрите, цветовая карта очень интересная. Она зеленая, красная, и элементы есть синего. Вот синие элементы, если здесь посмотреть, hard density, это плотные ткани. Угу. А яркие, зеленые и красные, это не плотные ткани, Мягкие. это растяжимые ткани. Да? Вот смысл, чтобы получить хороший рубец, нужно, чтобы вся карта была преимущественно зелененькая или красненькая. Тогда рубец будет адекватный, растяжимый рубец. А если у нас цветовых локусов синих больше, Значит, это просто говорит о том, жесткий. что очень плотный нерастяжимый рубец. Здесь, в данном случае, очень хорошая рубцовая ткань формируется. И в динамике, вот, когда мы будем смотреть уже через месяц, может быть, посмотрим, когда рубцовая ткань будет полностью сформирована, когда уйдут вот эти сосуды, обильные растяжимые, мы будем иметь дело с нормальным ахиллом зеленого цвета. Вот как, например, на соседней конечности. Эта диагностика, если так посмотреть, является самой объективной. Я правильно понял, да? То есть, если Она объективная, она не субъективная диагностика. Потому что здесь мы можем померить коэффициент жесткости или плотности. То есть, если сравнить, например, не с ультразвуком, а с компьютерной томографией, то есть она дает статику, она дает целостность, но она не дает Я вас тоже пытаюсь сравнить. сохранение удовольствия. Вот смотрите, здесь нормальный ахилл, он зелененький. Вот он. Но синенький тоже элемент. Это уже элементы мышечной ткани идут. Вот сверху прям зелененькая полосочка, это ахилл. Он же нормальный у нас не толстый. Вот он, зеленый, видите, даже волокна видны. Вот он, зеленый ахилл. Вот он. Да. Вот его волокна зеленые. А все, что вокруг, это мышечные ткани. Ахилл сам по себе он зеленый. И мы должны добиться, соответственно, чтобы зеленый ахилл был и на этой ноге. Но, как правило, после операции и вот после всех процессов, когда идет стандартная схема реабилитации, здесь все поле синее. А у нас уже красный изменится. Слышишь, А Саша? уже появляются участки, да. Как правило, все-таки мы на таких ранних стадиях не видим вот этих вот зелененьких и красненьких участочков, да. То есть, поле если всё посмотреть, синее. вот такая картина, когда появляется примерно по срокам? По срокам такая Если картина не- в нормальной схеме реабилитации может вообще не появиться. Она просто ахилл весь будет синий, весь рубцовый измененный.
Только нормальный ахилл зеленый. То есть практически, я почему хочу сказать, потому что я встречал артистов балета, спортсменов, у которых развивается килоидный рубец, Вот этот килоидный рубец, он плотный, он плотный, синий. да, он синий, он, так да. сказать, Он не рабочий, он не растяжим. И вот методика измерения растяжимости объекта, и сейчас она активно используется для статистических. Она измеряется в сантиметрах в секунду. а сейчас вот можно посмотреть примерно, так сказать, его, ну, говорить так, определенный запас прочности. Ну, запас Не прочности- прочности, а эластичности. То есть Вот насколько запас эластичности мы сейчас оценим с помощью методики АРФИ. Вот это вот акустическая плотность. Мгм. То есть он будет двигать ногой, и мы будем смотреть, да? Ну, просто головку возьму. Ага. 7,58 сантиметров в секунду. Это методика АРФИ, методика оценки акустической плотности. Или в метрах в секунду, или в сантиметрах в секунду. Очень высокие показатели. Это значит высокая эластичность, то есть пробиваемость прохождения звуковых волн достаточно высокая в этой зоне. А в норме? Это в норме, вот как раз норма, это вот норма. Вот это норма. 7,58 метров в секунду. Представляете? Как быстро он проходит. То есть он не затухает, а проходит. То есть это как через кровь. Жидкостная среда. Получается, вы получаете рубец в виде желеобразных волокон, который А вот потом... зачем он может делать? Вероника, Да. два месяца прошло, покажи немножко. Толщина нормального ахилла. Сейчас, секунду, просто покажу. Вы видите только ахилл. В принципе, он уже... Ничего себе. Не надо. Ничего себе. Через 2 месяца. То есть через 2 месяца он только должен снимать. А пробегись еще. Тогда понятно, что такое распределение. Да? Причем это работа... Вы смотрите там, я смотрю здесь. Да, это, конечно, Это впечатляет. результат, да. Причем я хочу сказать, что я запрещаю ему. 17 декабря, сейчас у нас, то есть месяц прошел, 18, ну месяц практически Да. прошел, и несколько дней. Да. И кровоток хороший. Это Чудо. все мы делаем.